Вітання, ефір Одеської обласної державної телерадіокомпанії продовжує програма важливо. Ми продовжуємо інформувати наших громадян, як треба діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації та що треба робити, аби вберегти своє здоров'я та життя. І сьогодні ми будемо спілкуватись з гостем нашої програми. Хочу представити Володимира Харитонова, учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, викладача обласних курсів цивільної оборони. Володимир Сарфимович, ми вітання. Дійсно, у ці дні всі українці пригадують цю сумну дату, 26 квітня 1986 року, коли сталася сумнозвісна аварія на Чорнобильській атомній електростанції. І ви як учасник тих подій, по-перше, хотілося б від вас почути, як все від як все було тоді, у ці далекі роки, і наскільки сьогодні важливо пам'ятати цей досвід. Но дело в том, что я хочу сказать, что первый, я был во второй волне. Это где-то было август-сентябрь месяц. Я находился там практически полтора месяца, грубо говоря. Но я могу вам сказать, последствия были ужасные. Фактически был так это провал заменит или укрытие было построено только в октябре месяце. И фактически он все время давал выбросы. Повышение. И, Их, кстати, благодаря героическому труду наших товарищей, солдат, офицеров Советской армии, также гражданской обороны Украины, что к этому времени закрыли этот вопрос. Но ну, я могу вам сказать, за время с 86 по 90 год через Чернобыль прошло около 600-650 тысяч человек пострадало около трех миллионов человек. Вся беда в том, что вот эти все радиозатопы, радионуклиды, которые были выброшены, они имеют определенный срок, как говорится, полураспада. И вот, допустим, цезий и стронцы, которые наиболее опасны для человеческого организма, они имеют период полураспада 30 лет. Это же у них то, то, не активность. То есть они еще и активными, можно Конечно, сказать. Конечно, у них половина только половины активности. И что самое печальное другое, что стронций, в переводе с латыни, это голубой, угу. называют, он аналог кальция. А каждому человеку, взрослому имеется в виду, в сутки нужно не менее пополнять 600 миллиграмм кальция. И так как он является, а мы так как наш скелет состоит из фосфата кальция, то если он внедряется туда, то он в течение 180 суток и получает наш организм. Но дело в том, что он очень медленно получает организм и может лет через 30 получить саркому. Ни сон, ни сон, на ровном месте. То есть это такие э, наследки, которых сначала невозможно увидеть, но потом они снова... Да. Дело так... в том, что я могу вам сказать, по данным ГТ погибло от острой лечовой болезни 200 человек всего лишь. Угу. А остальные где? Они них в основном 50-60%, если не больше, погибли от острой сердечной недостаточности. Сосудик лопается, и все, что такое облучение воды? Это перекись водорода, кислород, но там гораздо более сложно, и в течение нескольких десятков лет утончается сосудик, а потом один прекрасный метод лопается, и человек погибает. Вот так, ну действительно, это такие сомнительные под... факты. Сейчас а, все продолжают говорить про будівництво укрытия на Чернобыльской АЕС. про а, постійно выделяют какие-то кошти, ну, что... вони они але мы видим, что особливих каких-то, рухів у позитивному в позитивном направлении у этом питанні і Нет, за... есть, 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 конечно, усилия, там у меня есть несколько товарищей, которые там работают, делается, очень большая работа, конечно. Но, к сожалению, никакого такого опыта гигантского нет, как у нас сейчас. Uh -huh. И что делать с ним дальше? Потому что никто не знает, что внутри там. Уже самое страшное. То, -то есть, что э, там? Я только то, внутри, да, то никто не заглядывает. Да, очень под вопросом большим. И все спорят. Uh -huh. Так что, как видите, и почему? В чем опасность этого? Что вот эти родиноклиды мигрируют? Сегодня тут, а завтра? Там. И вот возьмем даже как, в качестве примера, можно сказать, Киеву здорово повезло. Если ветер был в другую сторону, то мы потеряли бы этот город. Хотя бы лет на 10-15 на минимум. Даже с самой Припяти до сих пор невозможно жить. Хотя прошло уже почти 30 лет. Там можно находиться. Я говорю, единственный способ защиты, знаете какой? Нет, Хорошее нет. питание. Угу. Почему тогда, когда у вас будут заняты все косточки ваших кальцев, туда уже ничто не попадет. Ну и, до речи, хочу запитати, э, зараз э, экскурсии навіть э, возят что... на территорию Чернобыльской АЭС, ну, до Припяти саме, так? Насколько это сегодня вообще, мож... можно я... Дело в том, что я хочу сказать, это просто похоже уже на тавизм mm -hmm. какой-то. Это, это просто человек, который нарушена психика. Нормально туда не поедут, потому что там очень страшно. Я был, когда там был, да волосы дымов становились от этого ужаса который я увидел mm -hmm. Что ж, ну і якщо э, перейти уже до да. современности, и э, э, самая наша тема, это радиационный хімічний химический защит населенной да, да. территории. И я, я на початку говорила про опыт, который э, треба засвоювати э, Сегодня, ну, не дай Боже, але все ж таки, если снова такая загроза виникне, э, готовы ли наши службы? Да, лакувати? Наша служба готовятся к этому mm -hmm. делу. Но то, сейчас в сейчас все взяли финансовое положение государства. Почему? Потому что практически, я хочу сказать, Сказать, средства защиты, которые предназначаются для населения, для нерабочих и работающих, конечно, есть, но, к сожалению, они уже немножко устарели. И поэтому сейчас стоит вопрос о том, как бы это все возобновить. Как защищать население? Практически, я хочу сказать, предусмотрено военное время, не дай бог, конечно, для всего населения страны, положено противоречить, для детей для младенцев и для взрослых, работающих и неработающих. Но в настоящее время, в связи с тяжелым финансовым положением, этот вопрос и становится вопрос о подручных средствах защиты. Я могу вам сказать элементарно, если, допустим, нам нужно защититься от радиоактивной пыли, грубо говоря, мы пойдем в магазин спецодежды, там продаются радиопыльные что? респираторы. А что такое радиоактивная пыль? Это обыкновенная пыль. Но дело в том, что нужно иметь в виду, что респираторы у нас одноразовые. Почему? Идет свой эффект накопления, и там увеличится это. То есть и, то, то, их требуется какой-то раз... парадичность изменивать? Вот не, нет, почему? Вот вышли из зоны, и они подлежат утилизации. Допустим, противохимических веществ. Есть так у нас наша знаменитая в одном руле повязка, но, простите, никто ее носить с собой не будет, она слишком громоздкая. Продается в аптеках или тоже в респиратор. Но дело в том, что маленькое «но». Все химические вещества, особенно которые у нас наиболее распространены, хлор и аммиак, они будут реагировать только с влажным материалом. Если, допустим, для хлора мы, допустим, пропитываем, допустим, 2-3-5% раствором питьевой соды, то для аммиака, для защиты от аммиака, 5% раствором лимонной кислоты или уксусной кислоты. То есть она связывает. Но они когда влажные, когда они сухие, ничего не помогут. Mm -hmm. И первое, самая главная защита какая? Вовремя убежать. я такая можно есть. Да, если есть такое воздействие, укрытие от хлора на верхних этажах, потому что он тяжелее воздуха. И наоборот. Mm -hmm. От а, аммиака Допустим, на нижних этажах. И самое главное, закрыть окна, двери и смочить, и постараться сделать, так называемый, водяной завес. А дело намочить водой и закрыть проемы все. Почему? Потому что в одном объеме воды растворяется 700 объемов аммиака. А что может быть причиной вот такой ситуации, про которую вы говорите, самое что а до хлору? До хлору, я хочу сказать, в основном это связано с человеческим фактором. Это перевозки и тому подобное. И когда вот это. Я могу сказать еще одно: что практически можно спастись от всего. Самое главное вовремя убежать. Uh -huh. А если случилось так, что вот разлился хлор, чувствуете, все, берите любую жидкость, я имею в виду, в луже, где хотите. Может, даже говорю, свою. и прикройте рот. Это вам даст шанс. Не говорю, что спасет, но даст шанс. Угу. Все-таки, если вернуться до радиации, укрытия, они существуют, но не все, к сожалению, у удовлетворенном состоянии. А Дело в том, что тут нужно иметь в виду, как, что мы имеем в виду. Дело в том, что при применении ядерного оружия, не дай бог, конечно, тут уже... Было, это, рассчитано, может, было рассчитано на то, да. что наибольший рабочий смен во время, ну когда был Великий Могучий, вы сами понимаете, на это больше рабочий да. смен. Все население оставило, вывозилось uh -huh. и все. Дело в том, что от, от химического, от радиация при аварии на атомной станции очень просто. В свое время мы проверяли дома в городе Припять. и там, где не было мародеров, где были закрыты все. Там уровень радиации был такой же, как до аварийной. А там примерно было примерно... У нас сейчас в районе радиации примерно где-то порядка 11 микрорентген. А там было где-то 15-20. Это имеется на виду закрытие, так, примещение? Ну, то есть, где были вики? Конечно, не да, відноси, да, відноси, да закрыть все и все. чтобы пыль не попала и все. Угу. А когда будете выходить, осень, ну, не дай Боже, мы, конечно, ближайшая станция на 120 километров где-то. Южноукраинский. до да, нас это, дай Бог. Uh -huh. Ну дай Бог, чтобы это не случилось, потому что на одни грабли нельзя второй раз засыпать. И в основном, все-таки, к сожалению, в этих авариях виноват человеческий фактор. Uh -huh. Что бы вы ни говорили, а мы виноват во всем человек к сожалению. Недоработки и даже некомпетентность. Вот и все. Mm -hmm. Ну якщо підсумувати нашу розмову все ж таки на якому рівні а, сьогодні знаходяться об'єкти радотину прорадотини протохімічні mm -hmm. так і ви говорили що є певна певний одяг спеціальний але він то що Дело так в том что я хочу сказать еще одно Дело в том что сам хороший одежда защита знаете какая зашел домой закрыл двери, окна mm -hmm. и все и лучше ну, ничего никто не придумывался. Да. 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 Почему? Да, население, не предусмотрено средства защиты. Uh -huh. а это только самодельные. Плащи там подобное, с сабтюраторами. Uh -huh. То больше тут ничего не придумаешь. Лучше не придумаешь, к сожалению. Конечно, наша промышленность немножко подстала в этом отношении. А если бы выпускались, бы компактно. Почему? Потому что на все население, допустим, в случае угрозы uh -huh. химического загрязнения, в случае аварии то она не будет себе выносить противогазы. Авария, вы знаете, развивается быстро, скоростей. Значит, стоит вопрос о том, как сделать компактный, чтобы можно поместить его в дамскую сумочку. Даже меньше. Ну и, до речи, тут э, питание что-то припортового завода, адже, если там да, Дело в станут, том, что я... тут маловероятно. Дело в том, что, насколько я понимаю, вообще, это там так все предусмотрено, что практически... Почти, Майже не может быть. Да, mm -hmm. практически даже если очень захотеть. Дело в том, что тут как раз используется для обеспечения безопасности завода. Обеспечивается то, что из расчета его способности аммиака растворяется в один объем аммиака, точнее, один объем воды растворяется 700 объемов аммиака. Это все используется, и практически там так сделано защитное сооружение, что... Ну, что же, да, запах мы будем чувствовать, но не поражающий. Ми спілкувалися з Володимиром Харитоновим, учасником ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, викладачем обласних курсів цивільної оборони. ми продовжуємо інформувати наших громадян про те, як вберегтися від надзвичайних ситуацій, як вберегти своє життя та здоров'я. І у наступних випусках ми будемо продовжувати цю тему. Що ж, кажу вам до побачення і хай щастить!